со спецснаряжением, какой батискаф откуда-то привезли. Вот. Где-то 2 года назад вот такие проводились исследования. Вообще здесь также в этом озере отрабатывают навыки, работать, там какие-то работы проводить на больших глубинах. Ведь сколько у нас было таких печальных моментов, то подводные лодки тонули, то еще какие-то происшествия, когда надо было на разных глубинах работать, то сваливать, то разрезать какие-то металлические тела. Поэтому здесь в спокойной обстановке, без всяких шумов, волнений, потому что такую глубину можно найти, да, где-то в море, в океане. Вот. Но там тоже погода меняется и шторм появляется. А когда шторм, это уже, конечно, это уже помехи. По керамическим трубам. Раньше же не было металлических, поэтому древние водопроводы, их тоже удивительно. И находчивые люди в древности решили, что сверху можно подавать воду самую чистую, талую, ледниковую для питья. И, конечно, эта вода была как дистиллированная. Солей нет в этой воде, поэтому люди пьют эту воду. Они очень гибкие, у них не болят коленки, суставы, подагры не бывает. Ну, а там уже как солевой баланс, они уже как-то дополняют. Но во всяком случае, та вода, которая бывает насыщена, соль там и другие какие-то примеси, конечно, она тоже основное, что пагубно влияет на здоровье. Рыбу разводят, она красиво смотрится, рыбка. Вот. Еще раз туалет, вот он рядом. Пары заполняются водой, потому что выше облака ледники уже сползают. Конечно, они этими пользуются. Здесь один водозабор, там водозаборы, там вокруг ледников много. И вот ледниковая талая вода, это и есть источник водоснабжения. Потому что туда раньше были керамические водопроводы, я потом о них расскажу. Сейчас металлические трубы вот там лежат, выходят 16 и более атмосфер давления. Вода оттуда сверху и обеспечивает все село. Пройдем дальше. Туалет сейчас покажу. Полчаса. Туалет показывает. Осторожно, машины смотрите. Это кто был? Ну-ка, галом, сколько мне ломать? Ку-ку. Ку-ку. Говори, ку-ку. Ку-ку. Нет. Что там? Лев. Нет. Потом скинь нам. Это что? Это видео? Это видео. Видео не надо нам. Нам вот. Медведь, что ли? Медведь. Тут там посадили в такую маленькую. Ау! Мост там еще меджу вообще страшно.
Давай гром достал. Ой. Я про эти бумажки. Да. Знаешь, что это? Амира, не беги! Амира! Ой, ein Sang софтики. Ну что там? Там ничего, вот оттуда все спустились. Ну, дом такой большой. Дверь закрыта. Ресторан. Мы не туда идем, ребята. Мы здесь будем кушать. Рыба, да. Рыба, да. Угу.
дороги даже близко не похожи на те, по которым мы едем сюда. Это считается такая самая устрашающая дорога, экзотическая, хотя и завтра её Экстремальная, можно да, посмотреть. дорога. Вот. Ну и, конечно, мы здесь преодолеваем какие-то высоты пастбищного фрукта. Здесь, обратите внимание, выравнивается погода. И с левой стороны пространство хорошо просматривается. Это пастбище, потому что Верхняя Балкария почему является богатым очень поселением? Потому что здесь наличие пастбищ. И это самое главное для животновода, потому что балкарцы, горцы, они отменные животноводы. Если рассматривать кабардинский народ, который живет на равнинной территории нашей республики, они земледелием занимаются. Но земледелие, да, разное. И овощи, и фрукты, и зерновые выращивают. А балкарцы там, где возможно, ведь они с давних времен здесь живут, и они разбивали террасы, которые мы увидим скоро. Разбивали для того, чтобы в теплом климате, казалось бы, вот здесь в гуще таких условий,